зеленых, и мнение защитников природы приобретает все больше вес. А может быть, скоро приведут в день, скоро ведут в день, который будет называться День не вмешательства в природу. И ведут мораторий на любые действия, наносящие ущерб живой природе. Друзья, как вы себя чувствуете? Сердце поваливать в боку покалывает, но это все пустяки. Завтра же к врачу. А там обследование, рентген, кардиограмма, анализы, и то да все. А теперь подумаем, кто приведет к врачу природу? Кто послушает ее сердце, спросит, на что жалуетесь, скажет, дышите глубже? Кто сделает ей экологограмму? Так что, природа у нас вроде сирота, а ведь все болезни природы передаются нам. Наши города так загазованы, что у многих его жителей наблюдаются тяжелые хронические заболевания дыхательных людей и не Раньше мы весело шутили, теперь уже не до шуток. И не станет ли последним слово «СОС» из разных уголков нашей страны? Спасите наши души, спасите нашу сушу, спасите нашу воду, спасите мать природу. И не говори, Вань, богатая она, наша мать, сколько не лови, не стреляй, жизнь у нас все не кончается. Так и прет, забодай ее, комар. Не скажи, Серега, рыба в реке заметно плавались. Вот, бывало, помню, жахнешь Она все родная и а теперь... Да это все из-за того, что законов всяких выдумывали. То нельзя, то не ми. А, что делать? Ее теперь даже пальцем не тронь, как в музее прям. Что там у тебя, Серега? Тяни а я все спросить хочу. Нас за такой улов не за грибу, все-таки за заповедник. Шляж, бай. Тут какая-то рыба необычная. Ух ты, вот это да. Отпусти меня, Ваня, в реку. Там за себя выкуп. Серега, это кто говорит? Да вроде никто. Может, и на планетяне балуются или какой-то барабашка. Загляни в ветро, Вань. Или ты уже золотую рыбу. что-то быстрее, пока не сдохло. А что просить-то? Вроде бы все есть. Придумал. Проси катер. Катеры на рыбалке это первое дело. <сёк> Точно. Как это я забыл? Рыбка, хочу катер. Ты чего затих? Что ты, Ведре, плохо соображаю? Ты бы меня в реку выпустил. Давай, Серега, плесни ее в реку. А может не надо, так оно надежно. Надо нас. -на -на. Ну что там рыба? как насчет катера? Извини, Вань, но катер никак не могу От него большой вред реке бывает Вода загрязняется, рыба пугается Ну так я и знал, ты чего халтуришь, килька позолочена Зря ее отпустили, может хоть бутылку нам подкатишь Обмыток называется нашу встречу да вот, куда нынче, из опилок делают. Значит, лес рубят. Нельзя. В стране лето-то на десяток лет осталось. Тогда, может, сигарет нам дашь, что наши закончились. Пойми, мне не жалко, но дым загрязняет атмосферу. Эх, рыбья отродь, испортила ты нам все настроение. В сказке золотая рыбка добрая была, все желания беспрекословно выполнял Да ведь я из другой сказки. Из новой ничего не поделаешь, времена меняются, а с ними и сказки. молчишь? Не пасты, глаза горят. Ну ты хватил, Петрович. Чего? От того, что волков в этих лесах лет сорок их истребили. Да, а этот волк, то есть я вспомнил, э эта лиса была точно рыжая такая, что там туда-сюда. Ой, не могу, ты уже заговариваешься. Слушай, Петрович, может ты лес с зоопарком перепутал? Не перепутал. Вот в зоопарке звери точно еще водятся. Мы их из разных стран закупаем, потому что в наших лесах из животных одни туристы остались. Да? Ну, ох, то есть это... Ну как его, с, у, с ушами такой, ко который все от волка бегает? Заяц, что ли? Точно, косой такой. Слушай, <laughs> может ты лес с мультфильмом перепутал? Там еще волк все время кричал. Ну, заяц, погоди! Он у тебя в лесу так не кричал? Ох, скучный ты, ты человек, думаешь что наши леса пустые и забоченные стоят, что они по рамке те уже не раздумываем, что по, по мечтам нельзя. Ладно, не сердись, Петрович, у самого на душе мудрый. Давай получше лучше порадуемся за тех хищников, что от нас людей убереглись. Дай им, Бог, долгих лет жизни и хорошего потомства. Чтобы бы и дальше продолжать, но нам кажется, что этого достаточно, чтобы задуматься и сказать самим сам, себе «Стоп! Хватит уничтожать природу!» Люди из Полины, люди великаны, есть у вас винтовки, сети и капканы, есть у вас бесстрашие, сила есть навечно, но должно быть сердце, сердце человечка. Люби родную природу, озера, веса и поля, ведь это же наша с тобой, навеки родная земля. Здесь мы с тобой родились, Живем мы с тобой на ней. Так будем же люди все вместе, к земле относиться добрее. Не перестану удивляться, я красе земной. Планета наша так прекрасна, где мы с тобой. Вот драгоценная природа несет за свет. Смотри, вон там, за горизонтом, стоит рассвет. Запели птицы, и заискрилась роса в траве. И аромат цветов чудесен. Все как во сне. Все краски солнца собрали разом, река и лес. Какое счастье увидеть эту страну чудес. Но главное помни, ты человек, ты думаешь, что правишь миром из века в век. но все так, но все так хрупко и так непрочно в твоих руках. Жизнь человека и планеты все на весах. Но все же надо, чтобы главным стало в умах людей защитить природу впредь для детей. Желание, чтобы проснувшись им с река и лес, чтобы, чтобы они знали, что есть на свете страна чудес, чтобы удивляться не перестали красительно. Ведь так, ведь так прекрасна как планета наша. Где, Где мы с тобой?